Дамиан Лиллард набрал 39 очков и 8 передач. И это была первая игра после того, как Лиллард вернулся. А у Лиллард вернулся после того, как побывал дома, потому что у него родилась двойня, близнецы. О, как все это было. И вот, посмотрите, Дамиан Лиллард, зарядили его близнецы, зарядили его вот таким классным баскетбольным настроением. Вот так вот, Дэйм, оказывается, что творит-то. Да, и в общем и целом Лиллард, ну вот такой вот он. Ну что, здравствуйте. Винс Картер и Брайан Винхорст сегодня участвуют в этой программе вместе с Рэйчел Николс. Ну и это программа НБА в прыжке на телеканале Виасат Спорт HD. Давайте смотреть, как и что мы с вами посмотрим. Ну, прежде всего, это Стеф Карри, который убрал Реджи Миллера с второго места по трехочковым броскам, попавшим трехочковым броскам. Ну, а кроме того, вспоминаем про большое трио, которое когда-то было в Майами Хит. И, собственно говоря, вот Рэйчел Николс, она нам и зажигает про все про это, говоря о том, что, мол, и нам напоминают всякие разные победные серии, да, победные серии, которые были в Национальной баскетбольной ассоциации, особенно после вот таких вот встреч, что называется, за закрытыми дверями. Ну вот такая встреча была и у Клиперс. И сейчас у Клиперс тоже идет победная серия. Давайте посмотрим на то, как Кавай Ленард играет вместе с Полом Джорджем. И да, действительно, Клиперс в этом отношении выглядят... This time, they're giving themselves a much stronger foundation. But will the result be any different? Yeah, we don't know yet. Так, ну вот, кстати говоря, у Юты Джаз ведь тоже есть некоторая победная серия, да, то есть не будем об этом забывать, что у Юты Джаз тоже такая серия имеется. Вот, но однако, вот что касается Юты Джаз, то все-таки, если так это смотреть на джазменов, то здесь выходит, что команды не самые сильные, которые выходили против Джаз, они изначально вот не самые сильные, прямо скажем. 3 or 4 years ago, Golden State had Steph Curry, Kevin Durant, Klay Thompson, and Draymond Green all playing at the height of their powers on a team that was itself drawing comparisons to the '98 Bulls. I'm not sure that I think Utah's winning streak already puts them in that category. Так, ну, тем временем, что такое победные серии, наверное, так стоит говорить, что такое победные серии. Это, в общем, такая интересная, достаточно интересная штука, победная серия. И давайте вот теперь поговорим на тему победных серий. I mean, the Jazz are playing great basketball, and like you said, they're on a mission. But I still think the Clippers are hungry, and they're also on a mission. They're trying to get to that Western Conference Finals again because they felt like. Да, вторая лучшая команда на Западе, вот в связи с этими двумя сериями, да, то есть сейчас у Клиперс идет победная серия, и у Юты Джаз идет победная серия. В итоге вопрос, а кто является второй лучшей командой на Западе, да, то есть это все-таки Клиперс или это все-таки Юта Джаз, и
На самом деле, опять здесь, как это говорится, как посмотреть и на Клиперс, и на Джаз, и у тех, и у других действительно победные серии. Более того, Клиперс взобралась и вовсе там на первую позицию по личным встречам с Лейкерсом. Ну и что касается Клиперс, то у них победная серия насчитывает 7 матчей. Единственное, что надо для себя отметить, что это за 7 матчей. Здесь есть Индиана, и здесь есть дважды Оклахома. Что касается Юты Джаз, то что здесь за победная серия идет у этой команды. Кстати, это уже 8 побед подряд у Юты Джаз. 2 раза был Новый Орлеан. Кливленд, Атланта, ну, 2 сильные такие команды. Это Милуоки, это Денвер. Вот. Ну, это еще и, кстати говоря, Golden State Warriors. Вот. Стоит ли говорить, что у Клиперс были прям сильные-сильные команды? Ну, не знаю. Ну, неизвестно. Кого здесь стоит называть сильной командой, если, собственно, Индиана, разве что Индиана? Ну, наверное, только Индиана и может действительно называться сильной командой сейчас. Вот и среди тех, которые были побеждены командой Лос-Анджелес Клиперс. Вот. Ну, опять же, я бы очень не хотел сейчас говорить о том, какая команда лучше. Наверное, которая придет к финишу второй на Западе. Наверное, вот эта команда и будет лучше. 33 очка за 19 минут у Джелена Брауна сейчас. И вот это мы с вами рассматриваем. Да, Билл Рассел говорит о том, что давай, продолжай. Джелену Брауну, он говорит... Brian, is Jaylen Brown on your most improved player ballot already? He's on my most improved player ballot. He's on the All-Star ballot. He's on the All-NBA ballot. I got to be honest with you. There's only 3 or 4 players in this league right now. I would probably trade Jaylen Brown. Да, Джелен Браун, сразу же его на награду помещают, скажем так, на постер помещают. Правда ли, что Джелена Брауна можно назвать самым прогрессирующим игроком? Ну, что касается Винхорста, он говорит о том, что да его можно вообще-то назвать и не только таким, он может и его назвать можно в сборную НБА, там первую, вторую или третью. И, в общем, много где Джелена Брауна можно назвать. Ну, естественно, что он самый прогрессирующий тоже, да. Но в то же время сейчас Джелен Браун может действительно показывать весьма разнообразную игру. Это важно. Tops for most improved, and you could see at the end of last year the way he was playing and the confidence that he was playing with. That lets you know going through the summer and well, whenever I guess it wasn't a summer, but going into next year, he was going to play with a lot of confidence. And he. Ну вот, посмотрите на Джелена Брауна, который на 7 очков увеличил свою результативность, и вообще вот она его результативность. Но пока, вы знаете, так достаточно сомнительно, эта результативность возрастает именно в те 2 сезона. Ну, конечно, это всего лишь только символизм, не более того. Но как бы то ни было, этот символизм про то, что результативность Джелена Брауна возрастает ровно в те сезоны, которые были обезображены COVID-19. Вот так я бы сказал, но не более того. He's a guy at 6'7", 6'8", 6'9" in that area who can guard 1 through 4. Так, ну и вот Винс Картер говорит о том, что Джелен Браун настолько хорош, что он может опекать игроков позиции с 1 по 4 номера, да, то есть здесь это как раз очень важный момент, да, и он, что интересно, он это делает, безусловно. И тут надо отдать должное Джелену Брауну, который действительно умеет играть не только в нападении, он показывает недюжий талант именно в обороне. Более того, Джелен Браун, он и учился изначально, то есть он выходил изначально именно как оборонительного плана игрок, а не как игрок плана атакующего. Это на самом деле такой достаточно важный момент. Тем временем 2020 год давайте вспомним. И Леброн Джеймс, вот такой проход. Это игра против Филадельфии. Это январский матч. Еще зрители
сидят на трибунах. Ну и вот посмотрите, что творит Леброн Джеймс с командой Филадельфия 76. Miss Dogs, Bucks, Hawks, DeAndre Hunter trying to throw one down on Giannis, but he had different plans. Brian, I know you like to reward defense, but maybe it's a bad idea to try to meet Giannis at the Да, вот теперь посмотрите, если вы хотите бить слэм-данки, то желательно вам не заходить, даже не заходить в трехсекундную зону, когда там Янис находится, Андедокумбо. И Андедокумбо, он, в общем-то, он накрывает вообще всех, кто к трехсекундной зоне подойдет даже, да. И поэтому очень плохая идея, даже вот прям плохая идея именно, это заходить в трехсекундную зону, когда там зверствует этот греческий монстр. Вот, так что так. А тем временем давайте смотреть на acting. Что в данном случае? Алекс Карузо. Алекс Карузо помог подняться. Молодец. Да. Это, так сказать, то, что называется вот так вот. Он готовился поприветствовать там какого-то игрока и так далее, но в итоге никто не поприветствовал. Но, на самом деле вот этот актинг, он очень сильно проявился во время... Карузо, конечно, молодец здесь. Во время предвыборной кампании 2016 года Джеб Буш вот то же самое пытался сделать, и во многом это его вообще погубило на самом деле. Так, тем временем то, что коронавирус не разрешает, это меняться, соответственно, майками. Кайри Ирвинг хотел поменяться майками с Бэмом Адебайо, а вот Винс Картер когда-то давно поменялся майком с Янисом Андедокумбо. Причем Винс Картер играл тогда за Атланту, да, и вот посмотрите, что из этого случилось. Зайон Уильямсон поменялся с Джамарантом. Тогда еще коронавируса не было. А вот сейчас вот как раз видите сейчас, что я, говорит, хочу. Я тебе потом, говорит, пришлю, Адебайо. Я тебе потом по почте пришлю. Ну, тоже неплохо. 3 очка. И сейчас Джавел Маги любит вот это все дело. Оп! Посмотрите, что творит Джавел Маги. Кстати, сейчас говорят о том, что Джавела Маги интересуется Бруклин Нетс. Тоже очень интересный вообще момент, если Джавел сейчас перейдет в Бруклин. Будет играть за эту команду. Вот, и на самом деле вот Джавел Маги это тот еще данкер, тот еще колотун. Так, ну вот видите, как Джавел Маги может через всю площадку пройти и, в общем, очень даже неплохо себя показать в этом. Так, а тем временем давайте уйдем немножечко назад в истории, и вот что творит лучшие данкеры, да. По мнению Винса Картера, третье место занимает Аарон Гордон. Посмотрите, Аарон Гордон, который в игре колотит, и вот в конкурсе по броскам сверху тоже колотил, на самом деле. И это было прекрасно, когда он колотил в конкурсе по броскам сверху. Так, Дерек Джонс, по версии как раз Винса Картера, на втором месте. Кто такой Дерек Джонс, скажите, пожалуйста. Но он выиграл чемпионат по броскам сверху, ну так себе данкер на самом деле. Ну, это Винс Картер. Уж здесь давайте говорить о том, что Винс Картер, как это называется, он соврать не может, и к тому же это всего лишь только его мнение. Более того, на пьедестал он водрузил Зака Лавина. Ну, кстати, можно согласиться с выбором Зака Лавина, потому что Зак Лавин знает толк вообще в слэм-данках, в принципе.
Но только единственное, что, конечно, хотелось бы от Зака Лавина как-то покрасившие немножечко эти данки видеть, потому что нет, он забивает хорошие данки, он их делает достаточно много, но Зак Лавин умеет бросать очень красиво, там, с переворотами, с подъемами и так далее и тому подобное. И вот я бы вот очень-очень даже хотел видеть данки Зака Лавина, только чтобы эти данки Зака Лавина были бы чуть покрасивше, нежели чем. All right, guys. Another team you want to watch is always the Warriors. As long as Steph Curry is on that team, he is climbing up the career threes list. Ну, еще одна команда, о которой будем говорить, это Golden State Warriors. И Golden State Warriors, которые играют, которые проиграли Юте тут недавно. Но, однако, Стеф Карри стал весьма важной персоной. Почему, мы это узнаем. Ну, а это 76 Филадельфия и Миннесота против Голден Стейт. Вот так вот. Интересно, очень интересно. Смотрите эти матчи, а точнее их обзоры на телеканале Viasat Sport, Viasat Sport HD, программа НБА в прыжке и программа Спортцентр. Вы Так, и мы с вами тоже давайте все-таки продолжим все это дело. Ну, почему бы и нет, собственно говоря. Ну вот, получается у нас, что Jesus Shuttleworth, так зовут Рея Аллена, у него на 400 трехочковых бросков больше, нежели чем у Стефа Карри. Ну, опять же, для Карри это дело 1-2 сезонов. Да? Ну и буквально в субботу Стеф сместил Реджи Миллера с этой позиции. Видите, как Реджи Миллер говорит со Стефом прямо, что называется, не отходя от кассы, да, и он еще сына позвал, мол, давай посмотри на того дядьку, который у папки у твоего рекорд забрал. Вот так вот. Ну, с учетом того, что где-то в среднем по 300 трехочковых забрасывает Стеф Карри. В этом сезоне, кстати, он лидер по трехочковым попыткам и по трехочковым забитым броскам. Так вот, последний сезон, где он сыграл полный последний сезон, 69 матчей он сыграл за Golden State в сезоне 18-19. Он забросил 354 раза с дальней дистанции. Вот, и что касается вот этого чемпионата, ну, давайте так, 67 он уже сделал, ну и, может быть, сделает еще, ну, допустим, 250, да, то есть уже к Рэю Аллену приблизится. Ну, вот уже 2 сезона, все, вот этот и следующий. Дальше Стеф будет на первом месте, конечно же. Стеф говорит о том, что я просто рад выходить на площадку и просто играть в баскетбол. И вообще у меня все так, это очень хорошо с трехочковыми бросками. Steph is right. Very classy move from Reggie Miller there. Now look at pacing here. At Curry's current pace, Так, 4 made threes per game. He could surpass. Ну вот видите, 412 трехочковых для того, чтобы убрать Рея Аллена. В среднем 4,2. Значит, 98 матчей нужно будет Стефу Карри для того, чтобы убрать Рея Аллена с первого места. Ну и, скорее всего, это будет следующий чемпионат. Но, опять же, посмотрим, будет ли Стеф Карри, вот, скажем, служить этой гонке. Вот это важный момент. Будет ли служить этой гонке Стеф? Или все-таки он забудет об этом сразу и получится. Просто дело в том, что у Стефа, сколько ему, 32 года, то есть он будет играть точно хорошо, более-менее хорошо. До 35, будем надеяться, что травм таких ужасных, какая была в прошлом сезоне, не случится. И это означает, что Стеф Карри будет проводить там в среднем по матчей по 70.
ну, допустим, да, и это будет еще продолжаться в течение 3 сезонов. Вот, я думаю, что в течение этих 3 сезонов Стеф в обязательном порядке уберет Рея Аллена с 1-го места. Но, однако, стоит ли заморачиваться на этот счет Стефу Карри? Думаю, что нет, не стоит ему заморачиваться, потому что рано или поздно это случится. Ну уж в такой позиции сейчас находится Стеф, что если это будет без травм, а Стеф не будет изменять своему стилю, если Стеф не переквалифицируется в центрового и не станет играть возле кольца, он этого не будет делать, наверное, все-таки. Вот, так что все будет очень хорошо у Стефа Карри, и Стеф, конечно же, уберет Рея Аллена с 1-й позиции. Интересно вот только одно: позвонит ли ему Рей Аллен, чтобы сказать несколько хороших слов после того, как все-таки этот рекорд падет. Ну, не рекорд даже, вот нам показывает как раз. Реджи Миллер комментировал тот матч, где Рей Аллен убрал Реджи Миллера с этой позиции. Но, опять же, очень интересно было бы, ну, как-то вот все-таки... What Steph got past Reggie in half the games played, but the game has changed, so that number is wowing to some people. Is not for me, obviously, for a lot of us, because the game has changed. And now guys are shooting 11 to 15 threes a game as an individual, not a team, an individual now. Да, ну вот Винс Картер говорит о том, что весьма интересно, а что действительно будет, ну, то есть он повторяет вот мои слова относительно того, что будет ли Карри служить этой гонке или все-таки не будет. All of them have shown to be able to beat any defense that was thrown at them. And to me, that's the greatest compliment. Ну а Брайан Витхорст, в общем-то, говорит о том, что this is one rare moment where it was kind of cool, where Reggie Miller could come in and surprise, and that probably wouldn't have been available in this venue, without this time, and to bring his son wearing a Curry jersey, I thought that was really cool more than anything. Да, ну и опять Витхорст, в общем-то, предвидит то, что это случится рано или поздно. Steph is going to be up there, and there's going to be guys we may even see in the next 5 years or less, Ray and Reggie further down the list because of the three-point shooters. I mean, think about it. James Harden is probably 200 threes made behind him. Now, I think because James being in Brooklyn, he'll tail off as far as attempts and makes, but the way the game is changing, you're going to see a lot of guys, if they stay healthy and have a long career. Да, ну вот сейчас говорит Винс Картер, продолжая эту тему. Ну ладно, Стеф, он крутой, он побьет это достижение, но в то же время, ну, посмотрите на Джеймса Хардена, да, если у него будет долгая карьера, то Харден-то может и Стефа достать. В общем-то, у нас трехочковый баскетбол — это то, что сейчас модно, то, что во что сейчас играют. И, безусловно, трехочковый баскетбол — это тот самый баскетбол, который... Трехочковый баскетбол — это тот самый баскетбол, который породит еще немало вот таких снайперов, таких трехочковых фриков, которые в итоге побьют достижения Рея Аллена. Ну а не только Рея Аллена, а уже и Стефа Карри, наверное. А потом, может быть, и Джеймса Хардена. А может быть, и Джеймс Харден не побьет достижения Стефа. Но, в общем, посмотрим, увидим обязательно мы с вами это в самое ближайшее время. Не так долго осталось, это еще на нашей памяти случится, что Стеф уберет Рея Аллена, а там уже дальше кто и как будет и что будет делать, это уже, что называется, посмотрим. Так, ну а тем временем вот Вашингтон Wizards, команда, которая обескуражена COVID-19, ну и вот Пау Газоль и Коби Брайант, тоже такая интересная парочка, которая существовала в Национальной баскетбольной ассоциации. Про нее...
So this week's NBA Saturday primetime matchup on ABC and the app. LeBron and the Lakers on a 7-game road trip that takes them to the Garden in Boston to battle the rival Celtics. I will be in the building, so come check it out. Our coverage begins with NBA Countdown at 8 Eastern. Ну а мы продолжаем. Лейкерс против Селтикс. Весьма интересный матч. Должен быть, по крайней мере, весьма интересным матчем. Ну а вот и вопрос, такой вопрос. Вы ожидаете, что Вашингтон сыграет 72 матча, то есть все 72 матча, или все-таки нет? Ну, понятно, что Вашингтон — это команда, которая обезображена абсолютно коронавирусом. Вот, и игры с Вашингтоном, они, в общем-то, откладываются. И здесь, безусловно, надо говорить о том, что не факт, что вот у Вашингтона получится сыграть все 72 матча. Но давайте смотреть, что на сегодняшний день у Вашингтона, кстати, на сегодняшний день у Вашингтона 3 победы и 9 поражений. То есть Вашингтон сыграл 12 матчей. Ну, вот давайте посмотрим. Уизардс и Гризлис, между прочим, то есть надо спрашивать, наверное, про две команды, а не про одну. Уизардс и Гризлис, они уже перенесли 2 встречи. Селтикс и Санс перенесли по 3 встречи из-за COVID-19, из-за опасности COVID-19. Более того, не стоит забывать о том, что ковид-протоколы — это такая мерзкая штука, которая растет в своем вот этом ужасе. Я бы так бы это охарактеризовал. Если смотреть на COVID-19 в Соединенных Штатах Америки, то вроде как говорили до инаугурации, что вот инаугурация примерно это то, что должно закончить эпидемию коронавируса. И вы знаете, действительно в Америке все меньше и меньше заражаются, если брать вот ежедневно, да, то есть там было и по 300 тысяч в день, да, но надо сказать, что сейчас количество заражений идет вниз по наклонной. Так, 24 числа, воскресенье, буквально количество заражений в день 132,5 тысячи человек. Конечно, это не российские масштабы, но, по крайней мере, всего 132,5. Если брать 8 января, когда Россия отдыхала, то в Соединенных Штатах Америки было заражено 292, а сейчас только 132. Ну, согласитесь, это разные такие вещи. На самом деле, Америка сейчас, ну и Америка при Байдене, первая цель Байдена — это как справиться с коронавирусом. Ну, получается так, что вот главная цель Байдена — это... И сейчас Байден начнет как бы с этой целью работать. То есть вакцинация, тотальная вакцинация и так далее. Да? То есть главное здесь это убрать последствия пандемии коронавируса. Ну и вряд ли в Америке после этого будет даже вторая волна, поскольку, видите, как первая волна аж даже попадает на вакцинацию, тотальную вакцинацию населения. Вот. В этом контексте все-таки я думаю, что есть смысл говорить про Вашингтон и про Мемфис, что обе команды сыграют 72 матча. Тем более, что, ну, во-первых, еще не опубликована вторая часть календаря. Вторая часть как раз будет со всеми оставшимися матчами. А первая часть, я напомню, что первая часть заканчивается 4 марта. Вот, это очень важно, что 4 марта. Почему? Да по одной простой причине. 4 марта это еще, ну это прям полсезона, а в 20-х числах марта будет дедлайн по обменам. Вот. И надо сказать, у 23 команд из 30 хотя бы одна игра была вот отложена из-за коронавируса. Так вот, лично я верю в то, что Байден справится с тем, что он заложил при подписании своих первых указов. Я думаю, что уже к началу марта вообще, то есть с коронавирусом будет, ну, если не покончено, то коронавирус вот уже все, и уже начнут начиная с марта, бороться с последствиями коронавируса, вот даже так, то есть уже сам по себе страх эпидемии должен уйти. И, в общем-то, это абсолютно правильно. Ну и вот в этом контексте, наверное, стоит говорить о том, что
здесь очень важно, как этот календарь, дальнейшая часть календаря будет составлена. Почему? Да, в общем-то, по одной простой причине. Матчи с Вашингтоном, пусть Вашингтон это аутсайдер, и, скорее всего, аутсайдером Вашингтон и останется, значит, матчи с Вашингтоном нужны будут другим командам для того, чтобы поправить свое положение, и это, на мой взгляд, это очень важно. Так что практически не сомневаюсь, что все свои 72 матча команда сыграет в обязательном порядке, как, впрочем, и Мемфис Гризлис. Hey, we can't forget about Clint Capella, who had the triple-double with 10 blocks as well. I mean, that's a fair tweet. And he's right. The bigs right now are playing unbelievable basketball, whether it's... Ну, тем временем обсуждают высказывания Кедрика Перкинса. Перкинс говорит о том, что большие, то есть скажем так, возвращается время больших в Национальную баскетбольную ассоциацию. И в какой-то степени идет некое такое возрождение больших. Это важно, возрождение больших. Ну, с другой стороны, я бы сказал так, возрождением, но это еще и видоизменение больших, вот так вот, видоизменения. Вот, потому что все-таки большие это такая интересная штука, потому что сейчас они играют в некоторый другой баскетбол. На того же Йокича, да, Йокич, он и большой, он еще и передачи раздает, и он еще и подборы делает. Ну, в общем, он становится многофункциональным игроком, вот, и трехи он бросает. Ну, в общем, играет, что называется, закачаешься от слова совсем, да. И в этом контексте, конечно, надо отмечать, что ребята, безусловно, готовы к тому, чтобы продолжать вот этот свой прогресс. И новые большие тоже будут это делать. Ну, а вот вам, пожалуйста, и Коби Шоу. Ну и, конечно же, лучшие моменты в исполнении Коби Брайанта, куда же без этого. Так, ну и давайте смотреть, наверное, на какие-то моменты, связанные с Коби Брайантом, как я понимаю. Ну нет. Значит, стоит ли говорить о том, что проблемы Яниса на линии штрафного броска — это большие проблемы, да? Ну, смотря как. Ну, то есть здесь нельзя говорить однозначно. Я бы даже сказал, что здесь надо говорить об этом в моменте, в игровом моменте. То есть он может не забивать вообще ничего с линии штрафного, при этом набрать 30 или 40 очков, а вот в решающий момент он просто не промажет эти самые два штрафных, да, то есть говорить о проблемах Яниса с линии штрафного можно только в моменте. Вот сейчас вот даже показано нам, что он все равно же попал, правда же? А вот посмотрите, то, что у Яниса все хуже и хуже становится этот процент с линии штрафного, это, в общем, проблема, конечно, Яниса Антетокумпо, но, с другой стороны, все-таки это не то, что прям большие какие-то проблемы, которые будут влиять там на весь баскетбол Антетокумпо или еще что-то в этом роде, да. Я бы не сказал, что у Яниса с этим какие-то прям будут большие неприятности. Опять же, все познается в моменте. Это важно. Все познается
Все познается в моменте. Вот так. Where did it go wrong? And I just think he's overthinking it. And sometimes he looks mechanical, guys, because if you look at his free throw on some of the video, his head falls back so much. So that's why he's short or goes right sometimes, because when his head goes back, those shoulders fall back, and he shoots it short a lot. And I think he's thinking about it. It's like once he gets up to this point, he's thinking, where do I need to get the ball up, not out, or get the ball up, not out. All of these different things, I think, is playing in his mind when he's shooting. And that's if he gets that out of his mind, you'll see his free throw percentage take off again. The mind messes with the mechanics, but then the worse the mechanics get, Absolutely. The worse it messes with your mind. So this is a problem. We've seen other players go through this. Some are able to dig themselves out of it. Some, frankly, never get it back. So we will have to see what goes on with Giannis, and you can see it affecting his shot in other ways when he's not on the free throw line. And again, we have seen that with player after player over time as well. So we will keep watching it. I want to switch over, guys, to the Miami Heat. Да, ну вот здесь опять же обсуждаются вот эти проблемы, но на самом деле проблемы, скажем так, они не столько обсуждаются, сколько здесь идут некоторые воспоминания о там проблемах и так далее. Так, ну вот тем временем... Тем временем, вместо того, чтобы что-то говорить, в Майами перешли на некоторые моменты из морской азбуки Морзе или что-то в этом роде. Ну, почему бы нет, скажем так. Почему бы нет? Почему бы не азбука Морзе? All day long, there's a bunch of good boys identifying a lot of stuff. So if they say they can do it, the people in Miami know how to train sniffing dogs. Whatever keeps you safe, let's try it. Wow, that was a lot, Brian. I just have one question, guys. I just got one question to that. I know, Brian, that's a little much, but I got a question. What happens if this dog says, oh, this person has the virus, and then they take the rapid test and they don't have the virus? You have one question? I have like 100 questions. Только вот сразу же появляются новые вопросы, да. Вот у Винс Картера появляется вопрос относительно того, а как мы узнаем, у кого есть вирус, а у кого нет вируса, да. Ну, опять же, вот что касается коронавируса, то здесь насчет этого придумываются разные вещи, и здесь играет не только русская, а вообще, в принципе, пословица, она уже стала мировой, голь на выдумке хитра. И да, безусловно, что есть, то есть. So, Vince, remember they were on a 5-game win streak before this happened. Really weathered injuries, right, to John Morant, Jaren Jackson Jr., but now we're getting Так, ну вот у Гризлис перенесена 5-я игра подряд. Вот уж тоже это плохо. Ну, то есть плохо от слова совсем, я бы сказал даже так. Но, с другой стороны, а что ж поделать, если вот такая вот штука есть. Yeah, there's a lot of things that have conspired to keep the Grizzlies out of the playoffs the last couple of years. The karma's going to come back around, Grizzly fans. I promise it'll work out in the long run. The karma will change. Да, ну после вируса, говорит, у всех карма поменяется, говорит Брайан Уитхорст. Так, ну а дальше вот сколько матчей должно состояться в самое ближайшее время в Национальной баскетбольной ассоциации. Тимберволвс против Warriors, просто прекрасно. Филадельфия против Детройта, тоже классный матч. Ну, как бы то ни было, вот вам, пожалуйста, Hornets и Magic, да, это Гордон Хейвард, который забивает абсолютно решающий мяч в корзину Орландо Мэджик и приносит победу команде Шарлотт. Ну, вот такой вот он, Гордон Хейвард, что уж тут говорить. Ну, а...
Стоит ли говорить о том, что Шарлотт станет командой плей-офф? Ну, по крайней мере, Гордон Хейвард пытается это сделать, сделать свою команду командой плей-офф, говорит Брайан Уитхорст. Ну и говорит он о том, что говорит о том, что Гордон Хейвард — это центральная часть команды, ну и от него все, конечно же, пляшут здесь. У нас тем временем, да, он может не только брать мячи и бросать в корзину, говорит Винс Картер, но и раздавать эти мячи партнерам. Ну вот, наверное, все. Программа НБА в прыжке подходит к концу, заканчивает свою работу. Для того, чтобы вернуться к вам вновь. Пока! Ну и удивительно, конечно, как сильно разросся кампус ESPN в Коннектикуте. Стив Ливи говорит, что у нас раньше была одна машина, один торговый автомат, где мы могли что-то купить. Ну и понятно, что сейчас много чего изменилось. Меня зовут Глен Джейкобс. Я работаю помощником ведущего вот уже 3 месяца. И это прекрасно. Ты позоришь меня прямо на национальном ТВ. Да, мне приходится работать допоздна, зато я делаю физические упражнения. И это так круто, когда кто-то в эфире зачитывает то, что я сам написал. Неплохая попытка, Спарки, неплохая. Может быть, в следующий раз.